Холодильник Саратов. Приведен в порядок, покрашен. Сейчас работает отлично. Неисправность заключалась в том, что он жил своей жизнью. То включался, то стоял, не включался. Может работать без отключения, намораживать огромную шубу на испарителе. Всему виной вот этот датчик, терморегулятор. Находится он здесь, меняется все просто. Данные запчасти есть всегда в наличии, можно приобрести. Данный холодильник сейчас на продаже. Кому интересен, пишите, сориентирую по стоимости.